Бетаргин. Ранок после вечірки з с ясной Бетаргін, Поважай себя. Плюс 7 в рубрике Груз 200. Мы вместе на России продолжают падать и взрываться самолеты. Крым со всех сторон омывает океан. Зеленскому пора на выборы. Дональд Трамп взрывает мир своими странными заявлениями. Дворец для побега. Владимир Путин готовится как страус зарыться в землю и спрятаться в Северной Корее. Главные новости дня и покажем, и расскажем здесь и сейчас. Это программа 20 минут. Я Ирина Узлова. Рубрика Вечного полета Не братья уже стала ежедневной рутиной для российского нытика летчика в файтера Бомбера. Не успел еще осесть пепел от ушедших в последнее крутое пике пилота и штурма на российской тушке, в которой сработала вместе укрытие катапульта, как снова новый пост о потере и, собственно, сама авиакатастрофа. Очередная для российской оккупационной армии. Вторая за два дня. В Ивановской области невестам будет теперь тяжелее а собирать по кускам пазл. Там минуснули семь кавалеров. Именно столько членов экипажа находились на борту военно-транспортного самолета, «А 22, который рухнул в в днем 9 декабря. Авария произошла в Ивановской области. В тот момент на борту находилась семеро, сообщила российская информационная помойка ТАСС со ссылкой на Оперслужбы. По имеющимся данным, авиакатастрофа А-22 произошла в Фурмановском районе, вблизи Уводского водохранилища. Фрагменты самолета нашли на воде. Как пишет ТАСС, самолет делал плановый облет, после ремонта не получилось. Как пишет ресурс база, ремонту, а точнее исцелению не подлежит более ни само авиа, корыта. Не все член, члены экипажа Погибли. По предварительным данным, самолет принадлежал Минобороны РФ, что впоследствии в самом российском отбитых и подтвердили. По данным ведомства убийц, самолет упал при облете после проведенного ремонта в безлюдном районе. Поисково-спасательная команда направилась к месту падения самолета для установления судьбы экипажа. Заявили там днем и добавили, что отправили комиссию на место аварии. Самолет Ан-22АНТ Анте это советский турбовинтовой транспортный самолет, который был создан в 1965 году в Киеве авиационным научно-техническим комплексом. Самолет установил 41 мировой авиационный рекорд. Способен перевозить 29 человек, сопровождающих груз или 290 солдат, или 206 раненых. Грузоподъемность Ан-22 составляет 60 тонн. Ну, теперь это груз 200, мы вместе. И пока самолеты россиян падают успешно для нас и не очень для них, Самим-то дроны украинцев приходится таки сбивать. Минобороны РФ заявила о сбитии более 120 украинских беспилотников. И это только в ночь на 9 декабря. Больше всего дронов якобы сбили над Белгородской областью 49 единиц, утверждает российское ведомство. А в МОРФ также утверждают, что еще 22 беспилотника якобы нейтрализовали над временно оккупированным Крымом. Над Рязанской областью 10, над Воронежской 9, над акваторией Каспийского моря 8, по 5 сбивали над Ростовской областью Калмы над Нижегородской областью ликвидировали 4, над Липецкой 3, по 2, над Курской областью и Краснодарским краем по одному, над Брянской и Тульской областями РФ. Там точно что-то взорвали. В ночь на вторник, 9 декабря, серия взрывов прогремела в Чебоксарах. Чувашская республика РФ на месте вспыхнул пожар, а чаты местных воспламенились отборным матом и негодованием. Повреждения получил, мол, жилой дом, который расположен в приблизительно 450 метрах от предприятия АО в НИИР «Прогресс», пишет российский телеграм-канал «Астра». Так сбивать надо не над домом, а над законной военной целью, куда и летели наши беспилотники. Кроме «Прогресса», который регрессирует уже далеко не первый раз, там также находится филиал «Пауэрос» сети «Волга» Энерго. В НИИР «Прогресс» производит для российской армии антенны «Комета», защищающие дроны от средств радиоэлектронной борьбы, напомнили журналисты. В сети также появились эти кадры. Как утверждается, пожара в результате атаки и момент прилета. Что-то взорвали там, говорит встревоженный голос за кадром на одном из видео. Вице-премьер правительства Чуваш Владимир Степанов утверждает, что в результате атаки пострадали 9 человек. По неподтвержденным данным, из-за удара погибли двое людей. Два трупа, я сам видел, цитирует Астра одного из пострадавших. На предприятии в НИР «Прогресс» в гости уже заходили добрые дроны Божьего наказания не первый раз. В ночь на 26 ноября они тоже там были. Тогда Генштаб ВСУ отчитался, что подразделения сил обороны Украины поразили завод по изготовлению навигационного оборудования и комплектующих крылатым и баллистическим ракетам в НИР «Прогресс» в Чебоксарах, Республика Чуваша. Зафиксировано попадание по территории предприятия с последующим пожарам на объекте. А в российском порту Тимрюк даже повторять не пришлось. Там из первого раза пылало трое суток. Вот такой успешный успех поражения терминала жиженного газа в российском порту Темрюк. Беспилотниками СБУ сообщают наши источники. А стоит за успешным выведением из строя терминала по перевалке жиженного газа в порту Темрюк в Краснодарском крае России Центр спецопераций Альфа СБУ. 5 декабря беспилотники службы поразили производственные мощности общества с ограниченной ответственностью Мактера нефть, которые горели трое суток. В результате прилетов начался масштабный пожар в резервуарном парке. Горели более 20 резервуаров объемом по 200 метров кубических из 30 имеющихся. Кроме того, дроны СБУ уничтожили железнодорожные цистерны, промежуточную заправочную емкость и ливненаливную эстакаду. Общая площадь пожара составила около 3000 метров квадратных. Мактера нефть осуществляет перевалку сжиженного газа из вагонов и танков контейнеров на специализированные судногазовозы. Терминал был построен в 2008 году, рассчитан на перевалку 400 тысяч тонн жидкого газа в год. СБУ и дальше будет проводить систематическую работу по урезанию поступлений от нефтегазового сектора в экономику России. Именно эти деньги финансируют войну против Украины. Бавовна в российском тылу на объектах работающих на войну будет пылать и дальше, пообещал информированный источник в СБУ. И мы в этом нисколечки не сомневаемся, ведь враг понимает только язык силы, иначе его с наших земель не выгонишь. Они мало того, что сами не уходят, так еще и без нас делят наши территории и дают друг другу в распоряжение. Вообще уже ошалели болезненные коллаборанты. Некто Сосальдо хочет передать Беларуси часть Азовского побережья. Размечтался. Раскрывают планы захватчиков в центре нас сопротивления. Оккупационный руководитель Херсонщины Владимир Сальда заявил о готовности предоставить Беларуси часть Азовско-Черноморского побережья якобы для строительства санаториев и бас отдыха, описав территорию как идеальное место для курортного развития. По его словам, стороны уже обсуждали передачу участка в береговой линии. На самом деле это прямое декларирование. намерения распространения украинской землей и привлекать третье государство к его контролю, объясняют ЦНС. Источники Центра на сопротивление на временно оккупированной территории Херсонщины сообщают, что переговоры с белорусскими структурами ведутся по меньшей мере с лета 2024 года. На закрытых совещаниях обсуждали конкретные участки между Геническим и Арабатской стрелкой, которые могут быть переданы для долгосрочного пользования. В узком кругу Сальдо называют это обменом политической лояльностью Минска, позволяющей Москве легитимизировать присутствие белорусских структур. Аналитики ЦНС отмечают, что курортные зоны – это лишь прикрытие. Фактически эти территории будут использоваться как объекты двойного назначения, логистические базы, закрытые пункты и площадки для развертывания силовых структур России и Беларуси. Такой подход позволяет Кремлю контролировать территорию, привлекать союзников и обходить международное право, создавая фактическое военно-политическое присутствие на украинских землях. Херсонщина рассматривается оккупантами как ресурс ресурсная зона, где курортная риторика служит только фасадом для укрепления военного и политического присутствия союзных сил. Это прямой пример системного использования временно оккупированных территорий для реализации стратегических интересов России и ее союзников с полным игнорированием суверенитета Украины. Но пусть себе губозакаточную машинку купят, а вторую подарят Трампу, у которого тоже порой закрадываются желания поторговать нашими землями. Причем вообще не имея на то ни морального, ни материального реального права, ведь сам признает, я им ничего не дал, но и другие не лучше. К примеру, вот Обама дал им одеяльца. США не тратят на помощь Украине в войне с Россией, а только зарабатывают на ней. Признался и похвастался американский президент Дональд Трамп на встрече с представителями агробизнеса. Он повторил уже опровергнутые Украиной данные, что предыдущий президент США Байден предоставил нам 350 миллиардов долларов. В то же время Трамп подчеркнул, что США с его приходом к власти продают Украине оружие по полной цене услышим. Байден потратил в поддержку украинцев 350 миллиардов долларов. А я ничего не дал им. Я дал им, ну, я дал им джевелины вначале, а Обама давал им одеяло. За последний месяц в Украине погибли примерно 27 тысяч человек, преимущественно солдаты. Есть жертвы среди мирного населения от ударов по Киеву. Я бы хотел это прекратить, мы не тратим денег. Что мы делаем, это тратим время на гуманные усилия. Мы хотим посмотреть, сможем ли мы остановить гибель людей. Как раз таки потому, что Трамп нам ничего не дает а продает, у него нет абсолютно никаких рычагов давления на нас, отмечает политехнолог Тарас Загородний. Дальше будут давления, топот ногами и многое другое, но инструментов нет. Потому что когда ты не даешь деньги, например, на помощь, ты лишаешься рычагов воздействия на Украину. Вот у Байдена было больше рычагов воздействия на Украину. И, например, он мог запретить Украине бить по территории России, по НПЗ, потому что там была бюджетная помощь, да? И это как-то срабатывало, иногда срабатывало. А теперь, если вы не даете деньги, то ваших рычагов воздействия на Украину особо и нет. То есть ваши, конечно, громкие заявления в части американского эстеблишмента можно услышать, но на самом деле это не так. О а 350 миллиардах долларов Трамп не забыл упомянуть и в поистине шедевральном интервью политиком. Говорит, Зеленский уговорил мошенника Джо Байдена дать ему 350 миллиардов долларов и посмотрите, что он получил. Около 25% его страны, это наши, пропало. На вопрос, какая страна в настоящее время находится в более выгодном положении на переговорах, Трамп ответил, а в этом нет никаких сомнений, это Россия, по его версии. Это гораздо более крупная страна, но это неправда и не показатель, как мы с вами знаем. Но по оценкам американского лидера, Россия в лучшей позиции. Украина проигрывает из-за размера и ресурсного преимущества РФ. Украина потеряла многие территории, и это нельзя назвать победой. Зеленский же должен смириться, потому что Украина проиграет, считает Трамп. Зеленский блокирует мирный план, потому что еще не прощел последний вариант. Также примерно в тысячный раз Трамп заявил и тут, что война никогда бы не произошла, будь он президентом. За последний месяц Украина потеряла 27 тысяч солдат. Если Украина отклонит. План США не будут бесконечно поддерживать Киев. Сам себе противоречит Дональд Фредович, ведь он же и так не поддерживает, а продает. Также Трамп, по сути, повторил несколько российских нарративов. Путин ненавидит Зеленского, поэтому договориться трудно. Уровень ненависти между Путиным и Зеленским колоссальным. Европа слаба и не способна обеспечить собственную оборону, а иммиграция разрушает ее. США не должны расширять НАТО, нет. И до войны все знали, что Украина не вступит в альянс. И вообще, чем же нам еще заняться под шквальными российскими обстрелами и во время войны? А, провести новые президентские выборы советует Дональд Трамп. Думаю, да, давно уже не было. Дела идут не очень хорошо. Да, думаю, пора. Думаю, сейчас самое время провести выборы. Они используют войну, чтобы не проводить выборы, но я думаю, у украинского народа должен быть такой выбор. И, возможно, Зеленский победит. Не знаю, кто победит, но у них давно не было выборов. Знаете, они говорят о демократии, но в какой-то момент это уже не демократия. Но чего ожидать от человека, который выразил убеждение в этом интервью, что Крым окружает океан с четырех сторон? Крым огромен, но он соединяет ту часть Украины, о которой мы сейчас говорим, не правда ли, из-за маленького пирса. Это океан с четырех сторон самой теплой части. И здесь лучшая погода, лучше всего. И меня вылечат, и тебя вылечат. Между тем Зеленский, которого Трамп отправляет на выборы, попал в рейтинг самых влиятельных людей Европы по версии политико. Первый в списке сам Трамп, пятый. «Кровавый убийца Владимир Путин». Во вторник, 9 декабря, издание «Политику» опубликовало рейтинг, в который вошли 28 самых влиятельных людей мира. По мнению медийщиков, именно они формируют европейскую политику и в целом политику мира на следующий год. Во главу угла аналитики поставили американского президента Дональда Трампа, а в тройку также вошли премьер-министр Дании Мэтта Фредерикс на второе место и федеральный канцлер Германии Фридрих Мерц третья позиция. Украинский президент занял в рейтинге 14 место, оказавшись ровно посреди списка предложенных медийщиками политиков и общественных деятелей мира. Что кому дает и не дает Трамп, и по какой траектории движется его политика вообще, по пути ли нам и европейцам вместе с американским лидером, мы порассуждали с политологом Игорем Чаленко. Он утверждает, что ничего не дает и при этом говорит о 27 тысячах погибших в неделю. Логики в его словах нет. Возможно, он сам неудачно выразился. То дает, то не дает. Раньше давал джавелины, сейчас нет. И снова возникают эти эфемерные 350 миллиардов, которые, по словам и демократов, и республиканцев, просто выдуманы. Это типично для стиля Трампа. Он что-то придумывает, потом многократно повторяет, и часть людей начинает в это верить. Так происходит и во внутренней политике, и в геополитике. Политики. Но нельзя говорить, что он ничего не дает, если в оборонном бюджете США на два года предусмотрено 800 миллионов долларов помощи Украине. Эта линия тянется еще с 2014 года со времен Обамы. Проблема не в суммах, а в том, как Трамп видит завершение войны. Он усиливает давление на Киев, заявляет, что разочарован Зеленским, что тот не читал мирное соглашение, хотя в тот момент украинская делегация везла его вручную через Атлантику, чтобы избежать утечки. Трамп продолжает давить и его сын То. Позже. Они вновь заявляют, что Украина может остаться без поддержки. Но где эта поддержка в реальности, особенно если учитывать масштабы такой страны, как США? Многие маркеры, конечно, свидетельствуют о том, что Трамп вообще и в принципе не понимает сути и смысла российско-украинской войны. США требовали от Зеленского немедленно согласиться на сдачу Донбасса по телефону. По крайней мере, такой информации владеет издание Аксио. США давят на президента Украины Владимира Зеленского, требуя от него как можно быстрее согласиться на территориальные и другие уступки в рамках мирного плана президента Дональда Трампа. Как пишет Аксио, украинско-американские переговоры были сосредоточены на двух вопросах. Требования России к Украине уступить весь Донбасс Бас, включая части, не контролируемые ее войсками, и просьбе Украины о серьезных гарантиях безопасности со стороны США для предотвращения будущей российской агрессии. При этом один из украинских чиновников отметил, что предложение США ухудшилось с точки зрения Киева после пятичасовой встречи 2 декабря советников Трампа Стива Уиткова и Джареда Кушнера с Путиным в Кремле. По словам чиновника, во время двухчасового телефонного разговора с украинским президентом, который состоялся после этой встречи, Виткови и Кушнер хотели получить от Зеленского однозначное «да». Складывалось такое впечатление, что США пытались разными способами убедить нас в желании России захватить весь Донбасс, и что американцы хотели, чтобы Зеленский полностью согласился на это в телефонном разговоре, сказал украинский чиновник. В то же время украинские и американские чиновники отмечают, что несмотря на определенный прогресс, прорывов по вопросам как раз-таки территории или гарантии безопасности нет и не было. Как рассказали источники Аксио, Зеленский заявил во время телефонного разговора с Витков Амикушнером, что получил предложение США всего час назад еще даже не ознакомился с ним. Американский чиновник назвал это странным, поскольку США передали обновленное предложение, мол, днем ранее. Украинский чиновник отметил, что хотя некоторые документы были предоставлены накануне, другие были получены реально незадолго до телефонной беседы. При этом украинский источник Аксио заявил, что предложение США включало более жесткие условия, чем предыдущие версии по таким вопросам, как контроль над ЗАЭС и контроль над Донбассом. И оставило без ответа ключевые вопросы о гарантиях безопасности. Есть важные вопросы, связанные с территорией, которые необходимо обсудить более подробно. Кто что контролирует, кто где остается, кто отводит войска. И если Украина отведет войска от линии соприкосновения, как гарантировать, что Россия сделает то же самое и не продолжит боевые действия? В то же время американский чиновник настаивал, что на текущий проект существенно повлияли предложения украинской стороны и что Кушнер и Витков оказывали давление на Путина, чтобы тот согласился на часть украинских требований. Также Аксио сообщает, что США пытаются оторвать президента Украины Владимира Зеленского от европейских лидеров, чтобы эффективнее давить на него, требуя уступок в процессе мирного урегулирования. Они говорят, что Зеленский не может применять такие драматические решения, не посоветовавшись со своими ключевыми союзниками в Европе. При этом администрация Трампа давит на Зеленского, чтобы то действовал быстро, а европейцы же советуют быть осторожными и терпеливым. Именно поэтому некоторые из представителей Белого дома считают, мол, европейцев главным препятствием для сделки. Канцлер Германии Фридрих Мерц, в частности, заявил, что он скептически относится к некоторым деталям в документах, поступающих от американской стороны, и подчеркнул, что не должно быть никаких сомнений в том, что Европа поддерживает Украину. А президент Франции Макрон считает, что Украина и Европа теперь куда больше козырей и карт на руках. При этом один из европейских чиновников отметил, что остается непонятным, какую роль США готовы играть в обеспечении гарантий мира и чего они ожидают от европейских союзников. Позиция Зеленского о территориях может означать крах плана Трампа, констатирует The Washington Post. Украина не будет отдавать свои территории, заявил глава государства Владимир Зеленский, отвергая ключевое требование России, которое и президент Трамп включил свой последний план по прекращению полномасштабной войны. По нашим законам, по международному праву, по моральному праву мы не имеем права ничего отдавать за это. Мы и боремся, сказал Зеленский после встречи с ведущими европейскими лидерами. Недвусмысленное заявление о том, что Украина не уступит землю, может означать крах плана Трампа, который критики назвали исполнением желаний кремлевского диктатора Путина, пишет The Washington Post. Выступая перед журналистами на борту самолета по пути в Брюссель после консультации с лидерами Великобритании, Франции, Германии в Лондоне, Зеленский сделал одно из своих самых четких публичных заявлений относительно зарождающегося предложения США. Он отметил, что из удалили то, что он назвал откровенно антиукраинскими положениями, что дает понять, Киев открыт к сделке. Но по вопросу территории он остался непреклонным. Ту же позицию занимают европейцы, утверждающие, что Путину нельзя позволить сила перекраивать международные границы. Зеленский подчеркнул, что Украина не будет сдавать свою территорию на Востоке ни ради ускорения мирных переговоров, ни ради стремления Вашингтона к компромиссу, ни под давлением продолжающегося военного наступления Москвы. Если Трамп не увидит прогресса, он просто откажется от участия в мирном урегулировании и свернет свои мирные инициативы. Если соглашение между Киевом и Москвой окажется недостижимым. О том, что американский лидер готов как-то не по-лидерски с вещами на выход, заявил постоянный представитель Шаприната Матью Уитакер. Но при этом отметил, что Трамп использует рычаги влияния на обе стороны конфликта для достижения мирного соглашения. Стив Уитков и Джаред должны помочь сторонам выработать многосторонний и достаточно сложное соглашение. Я думаю, что мы достигаем значительного прогресса. В то же время для этого нужны обе стороны. Президент Трамп понимает, как оказывать давление на россиян и украинцев, чтобы заставить их заключить это соглашение и продолжать продвигаться вперед. И знаете, я настроен оптимистично. Я полон надежды. Трамп действительно может хлопнуть дверью, но нам придется дотанцевать. Это политическая танка до конца, убежден руководитель правления Института мировой политики Виктор Шлинчак. При этом пока Трамп, ровно как и Путин и Си, давит на Европу и пытается умножить мирные усилия и Европы и Украины на ноль. Сложнее с Соединенными Штатами. Все движется к тому, что Трамп может хлопнуть дверью и временно закрыть для себя вопрос переговоров. Его текущая модерация не дает ощутимого результата, и это в Белом доме понимают. Поэтому нам придется дотанцевать это американское политическое танго до конца, поклониться, сделать финальный жест и переходить к следующему этапу. Очевидно одно. То, что предлагают Украина и Европа, России не зайдет. Ни один мирный план без нашей капитуляции военной, экономической, политической не в интересах Москвы. Но процесс следует продолжать, пока Вашингтон удерживает ритм и позволяет крутить эту дипломатическую шарманку. Следующие две недели до Рождества будут максимально информационно насыщенными, и это лишь начало более сложных геополитических партий, где игроков будет становиться еще больше, как в конце концов и хаоса. Европа же продолжает демонстрировать о нас, Украине, до победы. Ведь Украина – это первая линия обороны ЕС. Глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен заявила, что безопасность Украины должна быть обеспечена, поскольку в долгосрочной перспективе это первая линия обороны для Евросоюза. По ее словам, она, а также генсекната Марк Рютте, президент Евросовета Антонио Кошта, подтвердили президенту Украины Владимиру Зеленскому, что ЕС остается твердым в своей позиции и преданным своим принципам. Пока продолжаются мирные переговоры, ЕС остается непоколебимым в своей поддержке Украины. Наши предложения по финансированию уже обсуждаются. Цель – сильная Украина на поле боя и за столом переговоров. Мы подтвердили президенту Зеленскому, что ЕС остается непоколебимым и преданным своим принципам. Суверенитет Украины должен быть уважаемым. Безопасность Украины должна гарантироваться в долгосрочной перспективе как первая линия обороны нашего Союза. Эти приоритеты это были в центре наших обсуждений с генсеком НАТО. Европа будет продолжать вносить свой вклад во все усилия для достижения справедливого и крепкого мира в Украине. Хороший и продуктивный назвал встречу с генсеком НАТО Марком Рюте, президентом Евросовета Кошта и президентом Европейской комиссии Урсула фон дер президент Украины Владимир Зеленский. Проинформировал лидеров о ситуации на дипломатическом треке. Подробно обсудили работу с американскими партнерами над шагами ради мира, гарантии безопасности и усилением нашей устойчивости. Коснулись также инициативы Перл и репарационного кредита. По всем вопросам скоординировали позиции. Действуем согласованно и конструктивно. Сегодня же после визита в Лондон и Брюссель Зеленский встретился с папой Римским в официальной Ватикан сообщил, что во время искреннего разговора Папа Римский Лев XIV подчеркнул важность продолжения диалога и в очередной раз выразил надежду, что нынешние дипломатические усилия помогут достичь справедливого и длительного мира в Украине. Также понтифик затронул тему военнопленных и подчеркнул необходимость возвращения украинских детей в их семьи. Украина чрезвычайно ценит всю поддержку Папы Римского Льва XIV и Святого Престола. Постоянную гуманитарную помощь, готовность расширить присутствие гуманитарных миссий, отметил в свою очередь украинский лидер Владимир Зеленский. Сегодня во время время аудиенции в его святейшестве поблагодарил за постоянные молитвы за Украину и украинцев, призывы к справедливому миру, проинформировал Папу Римского о дипломатической работе США по достижению мира, говорили о дальнейших усилиях и посредничестве Ватикана для возвращения наших детей, похищенных России. Зеленский поблагодарил Папу Римского и пригласил его посетить Украину. Это будет сильный сигнал поддержки для наших людей. А это решающий момент. Премьер-министр Украины Юлия Свириденко выразила благодарность странам-партнерам g за объявленное в совместном заявлении намерение проработать финансовые инструменты для поддержки Украины. Речь идет о потенциальном использовании таки полной стоимости активов России, замороженных в их юрисдикции до выплаты Москвой репараций. По очевидным и неоспоримым причинам и мобилизованные российские суверенные активы должны покрыть последствия вторжения России в Украину. В этот решающий момент мы рассчитываем на наших партнеров и их поддержку, чтобы это произошло. Лидерство и солидарность стран Большой Семерки очень много значат для народа Украины. Мы остаемся твердо настроенными на тесное сотрудничество с нашими международными партнерами и финансовыми учреждениями для защиты устойчивости и стабильности Украины. Украины. Поскольку Россия не проявляет намерения прекратить эту жестокую войну, мы должны продемонстрировать единство в принятии справедливого и обоснованного решения. Напомню, ранее в G7 заявили о готовности рассмотреть конфискацию всех замороженных активов РФ. Мы и дальше совместно будем работать над разработкой широкого перечня путей финансовой поддержки Украины, в том числе возможного использования всех российских суверенных средств, замороженных в наших юрисдикциях, пока Россия не выплатит репарации, чтобы прекратить войну и достичь справедливого и длительного мира в Украине, говорится в документе. Также страны G7 пообещали способствовать попыткам украинских властей внедрять реформы, в частности, в сфере борьбы с коррупцией, улучшения управления государством в случае провала мирных переговоров по Украине, G7 готовы усилить давление на Россию. А издание The Times в то же время спрогнозировало, что ЕС согласит решение о конфискации замороженных активов РФ в течение двух недель. Высокопоставленные источники правительства выразили оптимизм относительно того, что сделка близка и будет объявлена на этой или следующей неделе, пишет The Times. Как пишет издание, это финансирование рассматривается как важнейший рычаг давления для европейцев и Украины на мирных переговорах, которые возглавляет президент США Дональд Трамп. Оно обеспечит надежный источник финансирования Украины для ведения войны еще на два года, усилив давление на Москву в то время, когда европейские лидеры обеспокоены тем, что российский театр Путин одерживает верх, говорится в материале. Также эти активы рассматриваются как один из немногих козырей, которые позволят не допустить фактического навязывания Украине какой-либо сделки со стороны Вашингтона, отмечает издание. А российский диктатор Путин уже готовит пути отхода, и это явно будет не ниться. Путин устроит элитный особнячок для проживания в КНДР. Северная Корея в срочном порядке стоит сразу три роскошных особняка на территории гостевого комплекса Кум Сусан ну, полный Сусан, в Пхеньяне. Каждый из особняков занимает около 13 тысяч квадратных метров. Анализ в спутниковых снимках, проведенный НК Ньюс, показывает, что объект готовы для приема высокопоставленных иностранных лидеров уже в ближайшие месяцы. Параллельно со стройкой особняков ведутся работы над новым кладбищем. А это пригодится. И музеям неподалеку для Ленина. В память о северокорейских военнослужащих, погибших в войне против Украины. Официально Пхеня не объявляла готовящихся визитов зарубежных лидеров для встречи с Ким Чен Но Путин считается вероятным кандидатом на проживание в новой резиденции из-за усиления связи двух стран на фоне войны в Украине, пишет НК Ньюс. Их последняя очная встреча прошла в сентябре 2025 в Пекине на военном параде среди других возможных гостей дворца Кум Сусан. Аналитики называют китайского лидера Си Цзиньпина и президента США Дональда Трампа. Последний предлагал в октябре приехать в КНР для обсуждения санкций, как раз в период начала строительных работ. Однако Ким публично не реагировал на это предложение. Особняки сопоставимы с двумя уже существующими резиденциями, построенными в 2019 году специально для визита председателя КНР Си Цзиньпина. Политики, мастера искусства обмана Мартин Гросс, Ирина Узлова, наша программа 20 минут. Приходите к нам завтра, пока подписывайтесь на YouTube 24, на мой YouTube Узлово Токс. Лайки, комментарии, все это приветствуется. Берегите себя. Увидимся и победим.